Прилет был вот в ту квартиру. Вот если вы видите, каркас сделан только. Его еще не накрыли. Это было в 22-м году. Два года никаких работ не было. Новый подрядчик пришел в октябре месяце этого года. Вот этого ничего не было. Вот, вот ничего. Да, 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 по полосу. Да. И вот так вот. Тут только можно ножкой было вот так вот. Вот так вот ходить. Вот так. Мы сразу сориентировались, мыски, детские эти ванночки сюда и все сделали каркасик, такой, как лейка. Вот это был водозабор у нас. Я боялась, чтобы людям проводку не попортить. Людей-то нет. Ремонт тут не завершен, но, в трубу не с каякейся рубит, и ки вяжко назвать капитальным ремонтом. От лоскутной кровли до дырок до подвала. Вот это угол, это пострадавшая часть дома. Посмотрите на эту атмос. Дождь, снег, вода, все будет в подвале.